Android Community. Мы продолжаем знакомиться с самыми достойными представителями фауны Android приложений. В этом выпуске мы с вами посмотрим на еще несколько приложений, на которые стоит обратить внимание. Angry Birds Star Wars. Вот мы с вами дождались выхода очередной части Санта-Барбары под названием Angry Birds. Птички по-прежнему злые, и они по-прежнему ненавидят свинок. В прошлый раз действие игры перенесли нас на космические просторы. Теперь же все намного эпичнее и намного серьезнее. Ведь киносага о Звездных войнах — это киносага о войне светлой и темных сторон. Злые птицы будут сражаться на стороне Галактической Республики во Вселенной. А их врагами станут свиньи, которые будут олицетворять ситхов. Но несмотря на серьезную завязку, сам геймплей игры практически не изменился. Это все те же Angry Birds, только стилизованные под сагу Star Wars. Появились новые юниты, новые возможности. Вот, качаем и играем. Max Payne. Разработчики из Rockstar снова нас порадовали портом отличнейшей игрушки. Теперь Max Payne покоряет планшеты и мобильные устройства. По общему мнению игроков, сюжет игры приятно удивил и очень хорошо продуман. Max Payne впервые в истории видеоигр была представлена технологией Bullet Time, замедляющая время. Max Payne заставил геймеров всего мира по-новому взглянуть на жанр экшн-шутер. Разработчики Rockstar приготовили достойный выбор для тех игроков, которые не желают тратить время на бездушные игры, а хотят погрузиться в увлекательную игру со своей историей и атмосферой. Полицейский, работающий под прикрытием, обвинен в убийстве. Он бежит от бывших коллег и разъяренных бандитов. Главный герой загнан в угол, и надежды на счастливый исход этой битвы нет. Evernote. Хотите наконец-то навести порядок в делах, записывать свои идеи и работать продуктивнее в целом? Тогда вам поможет Evernote. Это приложение, которое помогает хранить и сортировать информацию, делать быстрые заметки, сохранять фотографии, создавать списки задач и даже записывать голосовые напоминания. Evernote умеет синхронизировать заметки на всех используемых устройствах, искать текст на изображениях, отправлять заметки по электронной почте, публиковать заметки в Facebook и Twitter. Кроме того, в приложении имеется удобный поиск между всеми записями, а клиенты Evernote есть для всех популярных платформ. Don't Look Back или DLB. В этой оригинальной мультиплатформенной игре от Терри Кавана вам придется свыкнуться с мыслью, что ваш герой — это всего лишь набор белых пикселей. DLB — представитель олдскул игр и выполнен на 8-битном стиле. Но это только на пользу игровому процессу, ведь вас ничего не отвлекает от самой игры. Не оглядывайте назад и идите все время только вперед. Вот основная идея игры. Вы ищете свою жену, и для этого готовы преодолеть все преграды и всех пиксельных врагов на своем пути, включая нескольких непростых боссов. Да-да, тут есть и боссы. Примерно на половине игры вы все-таки найдете свою жену, но эта встреча не будет простой. Вы не сможете ее увидеть, потому что вам нельзя оглядываться назад. А сама игра очень короткая, ее можно пройти минут за 8. Bus Parking 3D. Симулятор водителя, который любит парковаться и любит царапать казенный пассажирский автобус. А всякие там бетонные блоки, шлагбаумы и конусы. Все, что вам нужно делать в этой игре, это умело парковаться, учитывать пропорции крупногабаритной машины и ни в коем случае не поцарапать дорогую игрушку, иначе придется все начинать сначала. Радует наличие нескольких камер обзора и возможность поворачивать камеру в любой момент наиболее подходящим образом. Игрушка не для всех, но если вы фанат парковок, а тем более парковок пассажирских автобусов, то эта игрушка точно для вас. Всем спасибо! Подписывайтесь на новые видео. До следующих выпусков!